Как э, в тылу поступают с теми, кто защищает героев Отечества, те, которые там. Пусть смотрят. Сегодня все СМИ покажут. У нас съемка есть, как нас останавливали. Вот нас останавливали. Гаи остановила, мы подходим и сразу спрашиваем, на каком основании вы нас остановили. А он говорит: дежурный по городу, да, дежурный, правильно я говорю, дежурный по городу э, при, дал приказ вас остановить. Основание. Мы нарушили что-то нет. Мы значит за нами ехали, за нами следили, э, за нами это. Они нам полтора часа э, морочили голову, потом еще приехали работники милиции, только уже в гражданском, и говорят нам такой вопрос задают. А мы приехали разобраться, э, что тут происходит, почему вас остановили. Я говорю, так вы же не с нами разбираетесь, вы же разбираетесь с гаи. Вот оно, гаи. Они не знают, что ответить. У нас съемки есть такие уникальные. Они не знают, что ответить. На, назовите фамилия, я не знаю. Ну, Вы знаете дежурного звания, если он по городу дежурный, он уже, наверное, при звездах. Вот. Не знаем, ничего не знаем. Я говорю, ребят, чем больше вы нас держать будете, тем вы нас больше злите. Тем больше завтра еще больше мам приедет. Послезавтра еще больше мам приедет. Понимаете, мы же уже не остановимся. Почему? Потому что на сегодняшний день э, наша. Э, наша жизнь с вами, это сто процентов. Жизнь наших детей, которых мы родили, воспитывали, которым давали образование, они находятся в зоне АТО, не вооруженные, не одетые. Девочки, это все неправда. Я ценю, говорит, сумму называют. На армию пошло столько, пошло, может и пошло, только не на наших детей. Понимаете? Это не на наших детей пошло. У них нет вооружения. Я мать десантника, 25-я Днепропетровская десантная бригада. Я заявляю во все эфиры везде. 25-я десантная бригада находится без техники. Как десантник, если вы вот мужчины понимаете, может без техники воевать. Да какая радость, все они без техники. Вот Екатерина, все волонтер, тоже мать, тоже э, брат э, без вести пропавший, не могут найти. Она сама бывает в горячих точках. А вот она, мы же не пустословием занимаемся. Она знает, что там происходит. Нечем воевать, нечем. Не вооружают армию. Они хотят растянуть войну осень. Плюс 7 сейчас на Донбассе девочки, плюс 7. У ребят нету теплой одежды. Нету теплой одежды. Президент лично слышала, сказал, как верховно-главнокомандующий, одеть на, зимний форму, на зимнюю форму перейти. Нету. Никто не везет. Им не надо это. Почему? Вывод с этого всего. У меня сын уже 7 лет контрактник. Почему? Потому что сегодня ими руководят на поле боя, по обеспечению. Все те, кто разрушал армию, ни одного командира части не убрали, ни одного штабиста не убрали. Они разворовывают армию. Знаете, почему сегодня вот это случилось? Это вот сугубо, я уже я с апреля месяца занимаюсь защитой, вот, правозащитой э, наших воинов. И э, чтобы и АТО было, чтобы одежда была, чтобы это... Знаете, в чем причина, почему они вот это делают? Они боятся, что мы мамы, поломаем их лестницу, чудесницу. Вот этот командир части, штабист, строевик, их пять всего, которых надо немедленно отстранять от занимаемой должности. Немедленно отстранять от занимаемой должности штабистов, которые были при Януковиче. Вот. Потому что они снизу носят, снизу носят деньги наверх, я всем говорю. Они держат, а сейчас какая лафа, э, евро дает деньги, мы вооружаем типа армию и отмываем деньги, тендеры. Неужели нельзя было верховно главнокомандующему отменить, взять на себя ответственность и отменить эти тендеры на время войны? Сделать комиссию, которая, пять человек, которая должна следить за этими закупками и закупить, так техника же есть. Есть техника, она стоит... замороженная. замороженная. У меня такое мнение. А танки? Они, наверное, решили отдать Донбасс. Они отдали... Они давно уже. Отдали. Они отдали Крым. Они просто не рассчитали, что на, на... на... на Донбассе будет противостояние такое. Они не рассчитали путинские, а вот, вот, вот путинские ФСБшники, которые сидят в наших штабах. Я специально это говорю. Они не знали, что там может быть такое противостояние. Потому что Донбасс это такая структура, где очень много криминальных авторитетов. Девочки. Я вам просто объясняю сама с Я сама из Донбасса. Я знаю, там жизнь, я там родилась, там родились мои дети. И я знаю, что все с палками пришли. Поэтому я вам еще раз заявляю. Вот это, что делается с нами, с матерями, с сестрами, с женами, это не просто так. А с другой стороны, мы сегодня всему миру показали, что тут были все СБУ стояли вот так колонной, тут были милиция. Девочки, обращаюсь к всем матерям Украины, ко всем матерям Украины, нас все равно боятся. Защищайте свои семьи, защищайте своих детей, соседей, знакомых. За них никто не, за, не заступится, они в зоне АТО. Они не хотят оттуда уходить. Я лично сыну говорила, сынок, и мне, поверьте, предлагали, они же знают, что я массы ворушу сейчас. Они мне предлагали сейчас, вызывали моего сына, который там в бою. Ты можешь поговорить с матерью? Представляете, как страшно им? Ты можешь поговорить с матерью? Я говорю, что ты им сказал? Он сказал, на тебе телефон. Она не только за меня, а за всех детей. Звоните и договаривайтесь. Они мне предлагали, чтобы успокоиться. Как можно успокоиться, дети? Как там, дети? Как можно успокоиться? Я каждый день говорю, господи, спасибо, что ты сохранил жизнь моему ребенку. Я боюсь телефонных звонков. Это каждая боится, мать. Я мать. Я не жена, я мать. Я боюсь телефона. У меня в пятках холод. Потому что боюсь, вдруг скажут, что-то случилось. Я видела ребят, которые без руки, без ноги, они мальчиков, которые контуженные, по 2 метра роста, вот эти, вот эти, словца которые нас тут пихали, вот эти два одинаковых, вот такие ребята красивые, контуженные, у них руки трусятся, у них речь, они а, да, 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 не могут разговаривать. Я сама вытаскиваю у них это, они знаете, что сделали? Знаете, что они делают? Они их подлечат. И маме отдают на 30 дней реабилитации. Мама, смотри на своего сына! А Подним где же на наши э, чиновники. чиновники? А где наши? Мы, мы попытались оформить наших пять человек. Мы попытались, чтобы они прошли правильную э, э, реабилитацию. Я говорю, давайте феофанию отправим. Mm -hmm. Депутатов дернули. Ну, вы видите, какие мы мы можем дергать. Я говорю, сделайте хорошее дело. Выборы ж начнутся. А мы скажем, вот этот депутат сделал хорошее дело. А вот этот депутат не захотел помочь. Уже мы идем на провокацию, дабы, чтобы помочь вот этим пятерым ребятам хотя бы, чтобы они нормально разговаривали, женились. Они ж... Понятно, что они инвалиды. Ну, хоть нормально жизнь будет. Они маму не слушают, он, они верят в то, что они вылечатся, там же пацаны, мама, не надо ничего, мамам говорят, и мамы же мне говорят, не надо... Надежда поговори с ним, он меня не слушает, он меня не слушает, не во всех же у мам отношения дружеские, он меня не слушает, он думает, что он уедет в АТО опять воевать. Он не знает, что он уже туда не поедет. Он мечтает об этом. Они капитаны, лейтенанты, сержанты, солдаты. Понимаете? А их это волнует. Это ж не их дети. Вот если бы, вот если бы я вчера, девочки, мы уже давно вот это ходим по штабам. Мы не только первый раз здесь появились. Мы в штабы ходили. В СБУ ходили. К президенту обращались. Ноль. Вот ноль. Делайте что-нибудь. Делайте что-нибудь, понимаете? Ничего не делаю. Отписки. У меня столько писем, вот на следующих сборах, я принесу документы, это как среди открытие было. У нас столько писем э, с отписками э, мальчики, получившие ранения. Это, это призывники, это вот эти, мобилизованные. У них трое детей. Вот у них трое детей, у меня есть один такой Панамаль, Дима. У него трое детей. Он 28 мая получил ранение очень тяжелое. Его еле вытащили. Знаете, что ему написали? Он не участник АТО. Ну, его Порошенко наградил в, под... Вот как вот позавчера в СБУ было, под камеры принимали людей, я зашла и говорю, что вы тут делаете? Так, Я не могу терпеть. Как я должна молчать? Я говорю, вы что сделали? Вы на Левайченко хотите себе пиар сделать? Как можно принимать мать, сестру, когда у нее глаза наполнены слезами, когда она может орать, кричать, как вот я сейчас громко разговариваю, сердцем. Вот. Они под камеру посадили на Левайченко, и он принимает людей. Пяп! Пяп! Для чего вы это делаете? Вы лучше решайте правильно. Вы лучше не отписки делаете ваши штабисты, а занимайтесь каждым. Почему? Вот у меня Пономарь получил от секретариата президента уже ответ ответ. Знаете, что Нет, ему написали? Что они послали в Министерство обороны, чтобы они ему дали ответ. Да у нас их 10 ответов. Вот, вот так решаются вопросы. И он на сегодняшний день 100, 1100 зарплата у него. Трое детей у него. Жена инвалид, э, по-моему, второй группы, если не ошибаюсь, или третьей. Скажите, пожалуйста, что делать человеку? И он инвалид. Он инвалид. А наш же президент обещал тысячу гривен в сутки. Или уйти на пенсию с 20 тысяч гривен, или уйти с 1100, как он будет кормить своих детенышей. Вот в чем, вот в чем сама система вот этих акций. Не потому, что мы хотим насолить, навредить, показать. Вот здесь пришел правый сектор и говорит нам, вот-вот, докажите. Оно стоит вот такой мордоворот, да. понимаете? Здоровенный, такая? который должен вот там быть. Он мне говорит, он, говорит, он знает, они плохали. уже пять раз проверяли, у меня все документы, что я военная мать, что у меня там это самое. Я ему паспорт показывала, я с ними общалась вот тут, вот тут. Но они уже, они... Э, уже отдел СБУ это сто процентов. Я следила за ними на, майдана, на на сборах майдана, как они там расщепляют людей. Ну это видно. Вот, понимаете, служба безопасности Украины вот как поступила со мной, вот представьте себе, вчера надо забирать палатки. Хозяин, ему стыдно. Я представляю, он, он боится, что я ж буду озвучивать. Я говорю, я тебе не буду озвучивать. Я понимаю, что ты, э, у тебя производство, и, конечно, это на, на, я не боюсь, я мать. Я не боюсь ничего. Я мать. Я хочу, чтобы мой сын был жив. И все. И мне плевать, кто ты, в каких погонах, делать так. Ты должен защитникам отечества обеспечить их. Даже еще конфузы говорил, если солдата отправляют на войну без амуниции, без оружия, да. э, без некормленного, да. это называется да. предательство. Да, да, они да. все предатели, да. я всем говорю, заявляю, да. они все предатели, предатели потому что предатели, вот, мамы, вот мамы одевают солдат, да, да. вот мамы что делают, мамы лечат, мамы бегают здесь. Мама, Ревереры. Ревереры. Так я еще больше скажу. Мамы стали ремонтировать технику. Технику стали ремонтировать. Боевую технику ребята, мамы ремонтируют. Приезжают ребята на машинах после боя. Вот это она никакая. День стоит, два стоит, три. Ее перевозят в часть. Он просит мать. Вот просит мать, говорит, мам, ну мне плохо, пацаны там, понятно, а они уже да там духом все скривились. Ск а, ск люди это ваши, но дело в том, что они так встречались, они, Берут в тракторные боевые машины то, и, и ремонтируют я за просто, свои то, деньги. Про я я за не говорю, говорю я за чего испытала. А там и Донбассе люди разные. Там в Донбассе и в Луганске тоже Вы приезжают тоже разные люди. Вы же не все под одну гребенку гребите, там и в Донбассе. Можно я скажу, я с города Славянска. Вон, вот. Да, всем. А чего вы к микрофону Поверите. не подошли? Подождите, ну